30 августа приглашаем всех на празднование Дня Республики Татарстан. В Казани на площади перед театром имени Камала пройдет республиканский праздник народного творчества «Играй гармонь» Уйнагас Гармонар. Центральный парк культуры и отдыха имени Горького приглашает на спортивный праздник, легкоатлетический кросс, турнир по шахматам, соревнования по уличному баскетболу, мини-футболу, выполнение норм ГТО. А для детей будет организован детский праздник «Сокровище старого парка». В парке Урицкого пройдет финал конкурса караоке «Голос нашей команды», «Голос нашего двора». Детские интерактивные и спортивные соревнования. В парке Победы на озере пройдут соревнования на открытый Кубок Казани по авто, судо и авиамоделированию. Старо-татарская слобода приглашает гостей. Примите участие в мастер-классах от современных татарских художников. Загляните в Handmade Market, на выставку-продажу товаров народного художественного промысла. Отдохните на гала-концерте фестиваля «Фазан Сельгасе» или на театральном перформансе. И концерте молодежной татарской музыки здесь также радушно распахнет свои двери литературный дворик с книжными выставками, мастер-классами и продажей книжных новинок. На площади тысячелетия стартует автомотошоу «Казан Сити Рейсинг». Участником шоу станет всемирно известный британский автокаскадер Терри Грант. Международный конно-спортивный комплекс «Казань» приглашает на скачки на приз президента Республики Татарстан. А на набережной у центра семьи «Казан» состоятся праздничные гуляния, посвященные Дню Республики Татарстан и Дню города. Праздник продолжится республиканским этно-конфессиональным фестивалем «Мозаику культур». А вечером начнется грандиозная концертная программа «Команда Татарстан». Мы можем, мы вместе с выступлением популярных артистов эстрады Казани и России. Хедлайнерами вечера станут Стас Костюшкин и Олег Газманов. На площади перед Дворцом земледельцев пройдет международный оперный фестиваль под открытым небом «Казанская осень». Развлекательная программа завершится красочным салютом в акватории реки Казанка.